Ну, в 2005 році вийшов ваш альбом «Аномалія», в 2006-му «Тепла ріка», а в 2007-му дуже багато говорили про те, що вийде новий англомовний альбом. Ну, в принципі, з такими темпами, не знаю, можна було вже два альбоми випустити, коли він буде, зрештою, що це Он буде. Він був у 2007-му записан, і в 2008-му він обов'язково вийде, але також я хочу випустити русскоязичний альбом обов'язково, тому в цьому году, вместо того, що в 2007-му не було альбомів, в цьому году весною вийде два альбоми. А, одразу два альбома. ну, соответственно, за цей час і вже да. видавати, чекати від вас не работали, и можно уже выдавать и ждать от вас одного, а двух альбомов. Два альбома, они будут не просто один мову, а другой русский. Нет, англоязычный будет, это тот, который записала в Англии, а анг... русскоязычный все-таки, он будет, немного песен будет переведенных, ну, и специально написанных уже новых, совсем новых песен, которые не имеют никакого отношения к англоязычному альбому. То там только английскую, а там только русскую. Да. Песни там не будут перетинаться Они будут, там... как бы, музыка будет похожа э, пох... та же, но просто я хочу перевести некоторые песни, которые действительно мне очень сильно нравятся, я хочу перевести их на русскоязычный альбом, даже не переводить, а написать новый текст. Но также и написаны новые песни, там, Тайш сейчас новую песню написала, как бы есть уже наработки, которые не имеют никакого отношения. Uh -huh. А цей російськомовний альбом він э, записаний чи буде записуватися в Україні, оскільки англомовний зам э, записувався <coughs> у Лондоні. Да. Так? Я хочу його записувати здесь, потому що вважаю, що у нас тоже є неплохие спеціалісти, і я не можу змінити Руслану Квінті його студії. Тобто, ну в принципі, раніше там у 2007 році, коли ви записували вам, ви говорили про те, що обрали Лондон через те, що це хороша студія, через те, що там гарні фахівці. Да. Але тепер ви переконуєтеся, що у ну, нас може це так, але. У нас можна ділити не хуже, це точно а, багато говорили про це англомовний альбом, про те, що він буде іншим. Міка Ньютон буде інша. В чому він буде іншим? В чому ви будете іншим? Там буде а, такий денс рок, більше така танцювальна європейська музика. Нас, к сожалению, не пишут в подобном стиле. Я думаю, что все-таки зависит от того, где человек вырос, на какой музыке вырос. У нас более душевные люди. У нас такая более славянская музыка, которую я очень сильно люблю. Поэтому я все-таки склоняюсь к тому, что нужно писать и у наших авторов альбомы и песни. Вы закончили свое навчание в Лондоне, в музычной академии? Я, я э, время от времени туда летаю, подучиваюсь, потому что все-таки графики, я не могу уехать туда и посвятиться именно только учебе. Насколько это навчание дорогое, кто вам помог с этим навчанием? Мне помог мой продюсер, понятно, Юрий Фалеса, который мне заменяет моего папу и друга. Ну, когда все, тату был вашим продюсером, да, теперь да, знаете, папа помогал мне, да, и он ему сдал за да, передам. Поэтому Юра помогает. А, ну, любое европейское а, учебное заведение, оно немножко дороже, нежели у нас, как бы, значительно дороже. Ну, а уже свою английскую мову вы продемонстрировали в том клипе, который появился, Moscow Calling. Moscow Calling, I'm первый, это с альбома так. песня уже будет. А давайте посмотрим на фрагмент с клипа Москов Колин. Гітару, да. гітару розбили одну, не знаю чи не одну один да, одним, одним, да. дубль з першого дублю. Треба да, було все розбити, все, била, <laughs> да. щоб не постраждали інші да, музичні. інструменти. Брец Бенд просто в нього це вийшло. разом з вами. Група Брец -бенд, Бенд і Брятц. група Вайт стається Вай, Олег да. Олег, Олег Біллий, рокерам, да, да. Рокери а, чому така композиція? Чому саме? Вообще мне нравится тяжелая музыка, это понятно. И вам хочется, а, а такая хотелось... конъюнктура рынку. Да, не не не, не позволяет, позволяет угу. да. А, на самом деле, а, когда а, я сидела и просто думала, что мне бы хотелось сделать. И когда я слушала песню Москву Колин, Парка Горького, всем знаменитым, которая папа, на которой папа мой Рос мне захотелось познакомить как бы, молодежь с, с теми старыми песнями, которые были тоже хитами. Эта песня облетела весь мир, и это действительно первый хит русскоязычной группы, которая в мире заявила о себе очень достойно, и о ней говорил весь мир. И получилось так, что я именно захотела эту песню, и мы начали долго думать, как сделать правильно. И тогда Юра начал сотрудничать с группой Бред Бенд с балалайшниками, которые мне очень понравились, которые профессионалы, все закончили консерваторию, настоящие музыканты. Мы сели и начали обдумывать, как сделать ее правильно, как подать ее правильно зрителю. И мы уже поехали на репетицию, начали дурачиться туда-сюда, и получился, получилось такое вступление на балалайках. И а, действительно было интересно всем, все начали смеяться, мы сказали, все делаем. Тогда мы сразу же позвонили в Москву, Александру Белову, который написал эту песню, который был в группе «Парь Горького. мы с ним встретились в Москве, поговорили, пообщались. И замечательный. Право да. И он дал всю песню. действительно впервые дал права нам на использование этой песни. Но выполнять песни других исполнителей сложнее, чем оригинальные? Ну, всегда это нужно сделать не похоже на то, что делали до тебя, и как-то оригинально. Я думаю, что у нас все-таки это получилось. Ну, и снова же таки, сработать это, может быть, якисно, но... конечно, качественно, потому что мы отсылали Александру постоянно наши песни. Он, нет, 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 и пока я не спела, он тогда сказал, да! Вот этот вариант, приезжайте, познакомлюсь, обязательно вам отдам права на эту песню. Как выглядит ваш график сегодня? Вы сказали, что это завантаженный <как> дуже график. Ну, сегодня уже было одно интервью для телевидения, потом поеду шить костюмы, поэтому и всегда, каждый день есть чем заниматься, и готовимся к концерту, который будет в Одессе. Ну, в зале концертный график <как> дуже насыщенный, чи він бы них быть більш насыщенный? я думаю, что каждый артист хочется больше, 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 так как январь месяц у нас уже более расслабленный, поэтому все-таки больше интервью, больше работы с прессой, ну и 25 у нас концерт.